Добрый день, уважаемые подписчики. Была такая просьба показать размеры набора для фиксации ремня ГРМ на двигателе Land Rover Discovery 3 и Discovery 4, но также он на спортах идет, 2,7 и 3-литровый, который дизель ТДВ-6. Вот такой небольшой набор. Это фиксатор коленчатого вала. Размеры буду указывать, кому понадобится, запишите. Длина втулки 20 мм. Длина последующей втулки 10 мм. Так, сейчас уточню. Да, вот это 10 мм. И третий тоже 10 мм. Диаметр второй 20 мм. Диаметр первый 35 мм. И диаметр третий 10 мм. Здесь снята фасочка для удобства попадания в маховик. Вроде бы все указал. Ну, сзади приварено. Это произвольно можно сделать для удобства установки. И болт вот этот фиксирующий на крепление стартера. Его тоже можно не ставить. Просто приварить вот такую ручку для установки и снятия. Можно колечко вот здесь такое сделать, чтобы удобно было ставить и снимать. Это для фиксации коленвала, но не для откручивания шкива. Для откручивания шкива идет другой съемник, у меня его нету. Вот это был фиксатор коленвала для механической коробки. Но я сточил, здесь фиксатор был сбоку, я его сточил. Почему сточил? Я его переделал для установки сальника коленвала на маслонасосе. Диаметр его также 35 мм. Он отлично подошел. У меня есть видео, где я устанавливал сальник на маслонасос. Он хорошо справился со своей задачей. Вот этот штифт. Это штифт фиксации распредвала. Они два одинаковых. На левый и на правый распредвалы на шестерни. Длина его получается 70 мм, именно штырек. Общая длина 90 мм. Ну, получается, что вот это для ручки место 20 мм. И диаметр самого штифта 6 мм. И два штуки это для распредвалов. Третий это уже идет для фиксации сзади ремня на ТНВД. Вот этот маленький штифт, я его использовал для фиксации шкива помпы. Он также в диаметре 6,3, он потолще этого. Длина его общая 65 мм. Длина ручки у него получается 14 мм. Ну и это, следовательно, у него 51 мм. Это вот для фиксации шкива помпы. Ну а вот с этим фиксатором и с этим фиксатором я не разбирался, так как я пока ремень на ТНВД не менял. Вот такие размеры имеют эти съемники. На этом все. Всего вам доброго.